Алло, Вань, привет, удобно? Это Володя, если записан и нет. Вань, у меня проблемки начались с тем телефоном Доджа X5, который я у тебя покупал перед Новым годом матери, если помнишь. Пишет, что не видит карту microSD. Решил попробовать я новую купить карту. Не видит. Делаю сброс до заводских настроек, нормально. Проходит 2 дня, опять такая же проблема. Не видит карту памяти. Что скажешь? Ну вот такая проблема. Как говорится, как-то не очень приятно. Я думал, может там карту. Поехал новую купил. Нет. Сбросил до заводских. Нормально. 2 дня, опять такая же. Но это не выход. Каждые 2-3 суток скидывать его на заводские и все снова. Ну я за тебя понял, что тебе делать. Хоть поворот включил бы, па. Ну а ты можешь прошить? Блин, а что можно еще подумать, придумать? Там все целое, а вот проблема теперь мужиков мучиться. Как-то я расстроен, честно, не ожидал.